А вот эта вот часть отошла, да? Ну, вот, вот, вот это. Все, ну это и понятно. Еще, да, а, ну, а сколько я помню. Вот здесь это наши пациенты из пятого отделения. Хорошо, давайте мы не будем как бы, создавать тут толпу. Я думаю, что им через завтра тогда с утра приступите и посмотрите, что тут что тут случилось, что произошло, да? Возвращаемся, пожалуйста, людей. Вот, и у нас. Надо будет завтра говорить с мэром. Будем решение. Да, а регулятор, да, да я могу... Ну, я понимаю, что это будет не совсем так, как надо для больницы, но все-таки неспокойно... Не ну, хотя бы кишечник... Вот неделю уже Тут, нет, да. самое, нет, тут ни, надо... ничего у нас с собой важного не представляет. Что это? Нет,

11 февраля 2013 года поступило сообщение об обрушении здания на территории инфекционной больницы по адресу улица Пастера. По прибытию подразделения было установлено, что произошло обрушение на общей площади 20 метров квадратных двухэтажного здания. Также создалась угроза дальнейшего обрушения. Пожарно-спасательные подразделения привлекались для расчищения территории, так как частично строительные материалы попали на пешеходную часть на территории больницы. Жертв и пострадавших в результате обрушения нет.